Замерзают в собственных квартирах. Жильцы одного из домов Невьянска оказались не просто в аварийном доме. В здании еще нет и отопления. Почему уже неделю люди ждут помощи? В ситуации разбирался Анатолий Бородкин. И вроде и пол-то тут мы устелили, и все. Ну, холодно, холодно. Меры по утеплению вряд ли помогут. Уже неделю в этом доме батареи плотно закутаны. Вместо тепла они создают лишь дополнительный холод. А это вот эта половина, а той половине вообще даже нету труб, нету. На той половине вообще нету труб даже. Вот здесь на этой нашей есть. А выключили с 26-го. Обвалившаяся с потолка штукатурка, шланг, брошенный на полу вместо раковины, сгнивший пол и туалет под открытым небом. С этим коммунальным кошмаром жители дома уже свыклись. Обещания чиновников расселить аварийное жилье пока так и остаются обещаниями. Мы знаем, что вы переписываетесь с 2007 года, даже раньше. И я говорю, что, да, будем строить вам, будем переселять. А уже сколько лет-то прошло, все переселяют. Но недельное отсутствие отопления – прямая угроза жизни и здоровью. Люди, чтобы согреть себя и детей, сутками не выключают обогреватели и электроплиты. Об элементарной пожарной безопасности в деревянном строении говорить не приходится. Местные чиновники о проблеме знают. Причиной они называют аварию на теплотрассе. На сегодняшний день, ведутся ремонтные работы. Сегодня до конца, светового дня совместно с Регионгазинвестом, управляющая компания, должны все работы закончить. Чиновники Невьянска заявляют, авария будет устранена уже сегодня. Температура в доме впервые за 8 дней поднимется с минусовой отметки. Пока же горячими остаются только трубы рядом с местом коммунального коллапса. Проезжую часть работники ЖКХ отапливают по графику. Анатолий Бородкин, Александр Жанников. События ОТВ.